смейтесь и кашляйте на здоровье. Забудьте о неловкости. Эти упражнения – ваш персональный фитнес для интимных мышц. Всего 5 минут в день и прощайте неприятные сюрпризы. Больше никаких протечек при смехе, крепкие мышцы тазового дна, уверенность в себе, улучшение качества интимной жизни. Начните прямо сейчас, и ваше тело скажет вам спасибо. Действуйте и будьте счастливы. Всем здравствуйте, дорогие мои! Сегодня хочу предложить вам небольшой комплекс упражнений, направленный на укрепление тазового дна, для тех, кто страдает опущением органов малого таза и недержанием. Итак, начнем. Первое упражнение – ходьба на ягодицах. Ручки на пояс и к концу коврика пошли на наших ягодичках. Поднимаем хорошенько ягодицы. Боль там возмущается, не обращайте внимания. Он закрытый. Дошли до конца коврика. До конца. Идем обратно. Ягодички поднимаем хорошо. Не ленимся. Так, 5 раз. Туда-обратно. Следующее упражнение. Ложимся на спинку. Ножки согнуты. В коленках на ширине плеч. Ручки лежат вдоль туловища. Поднимаем таз на уровень наших коленок. Плечи и лопатки прижаты к полу, не поднимаются. Когда поднимаем таз, втягиваем в себя мышцы промежности и держим наверху до 8 счетов. Потом ложимся, расслабляемся. Начали. Раз. Втянули в себя промежность. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Расслабили. Раз, два. Втянули промежность. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Итак, тоже повторение 5 раз. Следующее упражнение. Лежим в той же позиции. Теперь на счет 4 делаем вдох носом, а на выдохе мы сжимаем нашу промежность. 8 счетов выдох, 8 счетов сжатие. Вдох, расслабляем. На выдохе сжимаем. Вдыхаем. Раз, два, 3, 4. Выдыхаем, сжимаем нашу промежность. Раз, в себя втягиваем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Еще разок. Вдох на 4 раза, расслабляем. 3, 4. Выдыхаем, сжимаем промежность. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Таких повторений тоже 5 раз. Следующее упражнение называется кошечка. Всем, видимо, оно известное, но с особой интерпретацией. Ручки под плечи, четко ставим. Пальчики расширили. Коленочки на уровне плечей. Когда прогибаем спинку вниз, расслабляем промежность нашу. Когда мы выгибаем, как кошечка, спинку, промежность нашу втягиваем в себя. На счет 8 тоже. Начали, расслабили. Втянули. Раз, спинку выгнули хорошо. Промежность втянули. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Расслабили, прогнулись, головку вверх. На счет 8 тоже. Снова головку вниз, спинку вверх, промежность втянули. Раз, два, 3, 4, 5. Держим промежность. 6, 7, 8. Расслабились. Спинку прогнули на счет 8. Таких подходов тоже 5. Эти небольшие упражнения помогут вам справиться с вашей проблемой.